Здравствуйте! Сегодня покажу, как приготовить карамель для прослойки торта. Эти карамели практически ничем не отличаются. Единственное отличие – это их плотность. Классическая карамель намного плотнее, в холодильнике становится тягучей, вязкой, потом вы не сможете порезать торт. Карамель будет стягивать все за собой. Для этого и существует другая карамель, мягкая карамель для прослойки торта. Процесс приготовления такой же, как у классической карамели. Интересно, какую карамель готовите вы для прослойки? Об этом пишите в комментариях. Напоминаю, что рецепт и вся нужная информация есть в описании под видео. Нам нужны вот такие ингредиенты. Соединим в сотейнике с толстым дном сахар и воду. Смешаем немного на протяжении минутки, чтобы сахар более-менее растворился. Ставим на большой огонь и теперь уже ничего не трогаем. Сироп должен увариваться до 190 градусов. Если у вас нет градусника, температуру можно определить по цвету. Сироп должен увариться до такого темно-янтарного цвета. Как только сироп начнет желтеть, можно огонь немного уменьшить. Вот приблизительно так выглядит уже нам нужная температура. Карамель уже не кипит, а так как бы томится. Это значит, что пора снимать. Снимаем с огня и быстренько соединяем другую порцию воды с щепоткой соли, ставим в микроволновку на 30 секунд, нагреваем до горячего состояния. Выливаем горячую воду к готовой карамели и быстренько перемешиваем. Глушим температуру водой сначала. И теперь добавляем теплые сливки. Хорошенько вымешиваем. В самом конце добавляем масло. Также смешиваем ложкой до полного растворения. Теперь это уже готовая мягкая карамель. Оставляем ее в помещении, либо в холодильнике, чтобы она остудилась до комнатной температуры. Вот здесь у меня уже карамель, которая побывала в холодильнике несколько часов. Смотрите, она по-прежнему остается мягкой, гибкой и эластичной. Такой карамелью спокойно можно прослаивать торты, десерты и не волноваться, что у вас будет плохой разрез. На вкус она очень похожа на классическую карамель, но намного мягче. Также, если будут вопросы, я с удовольствием отвечу. Всем до свидания, до следующего выпуска.